А мы летим на полных парусах. А ну-ка покажу, как же это красиво. Сергей наш капитан. А ну-ка, Сергей, помаши нам ручкой сюда. В мой инстаграм. Смотри, что творится. Вообще красота. Волны нет, нас совершенно не качает. Но ветер есть, чтобы вот так вот сделать, открыть красивые паруса и идти красиво.